Понятно. Будем знать в следующий раз. Так что надеюсь, что все вернутся сейчас, кто здесь уже участвовал. Сейчас представляю слово нашему гостю из теплой Испании, Моника. И наш замечательный Александр. Good afternoon. Thank you very much for your attendance, and a special thanks to Alexander for inviting us to be here today. Добрый вечер, спасибо большое, что... I think we should switch the microphones. Добрый вечер, спасибо большое, что пришли, и отдельное спасибо Александру, что пригласил сегодня сюда. My name is Monica. I'm the director of the International Nature Photography Contest called MontPhoto. Меня зовут Моника, я директор международного конкурса природной фотографии, который называется MontPhoto. For those who don't know the contest, MontPhoto competition, I invite you to discover it. You have some pictures here in the exhibition hall. Для тех, кто не знаком с этим конкурсом, пожалуйста, посмотрите, откройте его для себя здесь, на выставке есть фотографии, в частности, с нашего конкурса. Through MontPhoto, I have had the opportunity to know better this sector, to match it in a deeper way. Their particularities, the peculiarities, its agents, the players. И через эту выставку как раз можете особенности конкурса, какие-то особенности участников, которые принимают в нем, которые присылают в нем фотографии, узнать. And one of the conclusions that one reaches is that it's not easy being a nature photographer these days. Но вообще, глядя на всю эту историю, на природные фотографии, действительно, участвуя в конкурсах, можно прийти к очевидному выводу о том, что сегодня быть природным фотографом далеко не так просто. We are living in a paradigm shift. Early nature photography first masters such as Ansel Adams, Galland Roland, they were just to mention that they were very rare species. На самом деле сейчас происходит такое глобальное изменение парадигмы фотографии, природной фотографии. На ранней стадии, вот ранние природные фотографы, такие как Ansel Адамс или Глен Роуэлл, они, можно сказать, были таким редким видом сегодня. В общем-то, такой вымерший вид уже. They were very few who, through their expeditions to remote places, and their images show us unknown locations for the humanity. И тогда, давно, 50-100 лет назад, было очень небольшое количество избранных людей, которые путешествовали в самые отдаленные уголки и при помощи своих фотографий давали нам возможность на них посмотреть. Times of American photography, the National Geographic Society, the Sierra Club in California, the bird photography, etc. So long. На самом деле, вот, это воплощалось в работе таких организаций, как вот Американское фотообщество, National Geographic, как фотообщество Sierra Club в Калифорнии, группа чистой фотографии, которая называлась F64. So long ago, a time that has a little to do with the reality that we live in now. Это было очень давно, так давно, что вот те времена уже не имеют большого отношения к той реальности, в которой мы живем с вами сейчас. Now, the nature photographer has a lot of challenges. И теперь перед природной фотографией стоят очень много новых вызовов. I had chosen some of them, and I would like to explain a little bit of each one. Перед вами на слайде некоторые из них, и мы немножко подробнее на них сейчас остановимся. The first one, the technological revolution. Первое, очевидно, это технологическая революция. The technology has made the photography available to anyone. Понятно, что благодаря развитию технологий последних фотография стала доступна всем, буквально всем. Surely digital technology has been significant change in the world of photography. И понятно, что цифры здесь очень многое поменял. And smartphones with their tiny cameras have been a big revolution. И понятно, что большую роль опять же сыграли просто смартфоны с их малюсенькими камерами. Anyone with a mobile device can take pictures, from that small group of nature photographers less than 100 years ago to the millions and millions of current photographers. То есть теперь любой человек, у которого есть смартфон, может делать фотографии, которые сравнимы с работой той маленькой группы природных фотографов, которые были 100 лет назад. Только сегодня это сотни и сотни тысяч людей. We can see here in the slide that there are nearly 7 billion mobile subscriptions worldwide. 7 billion mobile
So it means 4.5 billion mobile users. То есть, грубо говоря, по статистике сейчас более чем 4,5 миллиарда пользователей мобильных устройств на свете. And this evolution is not going to stop. И понятно, что ситуация никак не остановится, она будет продолжаться. If we see that slide, we can see the forecast for the further years and how the camera phone sales are going to increase. Видите, здесь на слайде статистика изменения продаж телефонов с камерами по сравнению как раз с непосредственно просто цифровыми камерами. Слева желтые, 47% именно вот просто фотоаппараты цифровые. В красном цвете это телефоны с фотоаппаратами. И видите, справа изменения к 2016 году. Every time we have more features at a lower price. This year, for example, at MontPhoto contest, some participants have asked if they could submit images to the contest, realize it with the smartphones, as some already shoot in RAW. И с каждым годом функций становится все больше и больше в этих камерафонах, при том, что сами аппараты становятся дешевле и дешевле. В этом году, в частности, на конкурс «МОНИКА» было очень много заявок, когда фотографы спрашивали, могут ли они подавать именно фотографии, сделанные на смартфон, в том числе фотографии, сделанные на смартфон в формате RAW. The photography has been democratized, maybe too much. For the photographer, now the competition is fiercer than ever. Таким образом, фотография была демократизирована, может, даже в слишком высокой степени, и как результат конкуренция в фотографии сегодня высока, как никогда. Another of the challenges are the new mass diffusion channels, Другой вызов, который стоит перед фотографами сегодня, это канал распространения фотографии. With the advent of the internet, broadcasting channels are expanded. Понятно, что с развитием интернета просто каналы эти взорвались. And with the emerge of the social media, less than 10 years ago, the horizons are open to a higher level. И как бы то развитие социальных сетей, которые мы видим сегодня, этих социальных сетей не существовало буквально 10 лет назад, но теперь горизонты широки как никогда. We're talking about Facebook, Instagram, Twitter, Pinterest, Flickr, and so on. All allow us to share our images with millions and millions of users at an incredible speed. Известные вам названия Facebook, Twitter, Instagram, Pinterest, Flickr, все эти службы позволяют поделиться своей фотографией с миллионами пользователей с небывалой скоростью. It's awesome. More than 350 million of photos are uploaded every day on average on Facebook. По статистике, в среднем более 350 миллионов фотографий загружается на Facebook каждый день. Thus, technology and social networking present us a new scenario, with millions and millions of photographers living in social networks and communities. Таким образом, технологии и социальные сети предоставляют нам новый сценарий взаимодействия, в которых миллионы фотографов живут и взаимодействуют вместе как раз в сообществах, в этих сетях. Another of the challenges is the globalization, in the meaning that a few years ago, very few people were traveling. Nowadays, most of the people are used to travel. Другой вызов – это глобализация. Давно в прошлом довольно мало людей путешествовали, и не так легко это было делать. Сейчас путешествия, перемещения по миру легко и доступны для всех. So there are no new places to be discovered around the world. Поэтому открывать новые места в мире стало гораздо сложнее. It's time to start traveling. In a recent interview we did to Daniel Bertrand, you have the quote on the slide. An interview that we did at Voices of Nature. Voices of Nature is a magazine, right? It's a website. Okay. В частности, вот Даниэль Бельтрам в своем последнем интервью для сайта Voices of Nature сказал одну интересную мысль. Эта цитата сейчас написана прямо на слайде. Near your house, have to time spent a document you will be able to. Да. На самом деле главная мысль этой цитаты состоит в том, что на самом деле человек,
который на 2 недели поехал в джунгли Амазонии, вряд ли сможет сделать там такие же хорошие фотографии, как тот человек, который там живет и проводит всю свою жизнь. И главная мысль Даниэля Бельтра, и главный его совет, это просто вот действительно вот посмотреть, что у вас происходит рядом с домом, и сделать фотографии там, и только тогда действительно можно по-настоящему выделиться, по-настоящему сделать что-то отличное от других, просто потому что вы сможете подобающее время и внимание посвятить тому, что происходит рядом с вами, потому что вы действительно знаете. So more photographers, with more coverage, few places to be discovered. Being nature photographers becomes really complicated. То есть ситуация, когда все больше и больше фотографов на свете, они показывают все больше и больше мест, и гораздо меньше мест неоткрытых остается на карте. Вот в этой ситуации сложнее и сложнее быть природным фотографом. Another of the challenges are the brands such as Magnum, Getty, or the National Geographic. Еще один вызов – это возможность добраться до брендов, таких как брендов как Getty, National Geographic, Magnum. Brands to which every photographer wants to work with, but they are more and more unreachable. Каждый фотограф хочет работать с этими брендами, и от этого они становятся все менее и менее достижимыми. Another of the challenges is, the education. In the field of the education, we find the peculiarity that there is not much education. Другая проблема, которая стоит, это образование, обучение фотографов, потому что что особенно, вот именно как раз в области природной фотографии, особенно никакого образования нету. Not much formal education, especially if we talk about nature photography. Of course, we have courses, workshops, but college. Именно формального курса обучения природной фотографии как такового практически нигде не существует. Да, есть какие-то отдельные курсы, есть какие-то отдельные мастер-классы, воркшопы, но именно полноценные программы никто еще не создавал. Photography associations have an important role in this matter. Большую роль в этой области играют как раз различные фотосообщества, фотографические ассоциации, организации. So the access to the market is supposed to be easy. Anyone can become a photographer today. Так как никакого образования, по сути, для того, чтобы стать природным фотографом, по крайней мере, нету, не требуется, то доступ на рынок очень прост, очень легкий доступ на рынок, и любой сегодня может при желании стать природным фотографом. And the last challenge that I choose is the professional market. Facing this situation, we might think that probably the way out is the professional sector, but it is not. Еще один вопрос – это как раз существование некого профессионального сектора и доступ к нему профессионального сектора среди природных фотографов. We are experiencing a tough time in the industry. The crisis has hit us squarely. Сейчас, в принципе, если говорить о профессиональной фотографии, конечно же, отрасль находится в кризисе. Publishers and stock agencies have drastically reduced their budgets. Издатели, сток-агентства радикально сократили свои бюджеты. These are some challenges that I have chosen, but maybe you know others. Вот сейчас мы с вами осветили основные вызовы, которые стоят перед природной фотографией сегодня в целом, но я уверен, что вы можете найти и свои собственные. As I said, it's not easy being a nature photographer today, but it's not impossible. То есть, как уже было сказано, быть природным фотографом сегодня, конечно же, непросто, но это не является чем-то невозможным. We will see in the following video the opportunity. Сейчас в видео мы с вами сможем